Так, прежде всего хотел бы сказать по клавишам. Как видите, я, значит, у Залмана достал несколько клавиш, ну, как бы отсоединил, и отсоединил у Razer. И теперь, смотрите, у Razer здесь вот так вот выглядят, значит, переключатели Kale, значит, у Razer зеленые, в общем-то, в названии есть зеленые, а по-моему, вот эти еще называются Cherry или Kale, это удешевленный вариант Cherry, насколько я понимаю. Значит, из сравнений, как видите, здесь у нас значит, железная или алюминиевая, может, покрашенная подставочка, она железная и выглядит очень классно. А здесь у нас обычный пластик под низом. Мы видим, что, значит, цвет это красный и зеленый. По клавишам, ну давайте сравним клавиши. Допустим, пускай это будет Escape, да? Вот у нас есть два Escape, один у, значит, Залмана и другой у Razer. Видно, что у Залмана немного побольше, на мой взгляд, значит, площадь соприкосновения с пальцем. Сейчас я попробую как-нибудь цвет вот так настроить, чтобы было видно. Вот, я думаю, сейчас будет получше. Вот такая гравировка. И, значит, что кажется на самом деле, что у зернистость вот этого пластика у Залмана побольше. Она как бы крупнее, а зернистость у Razer помельче. Ну, хотя на первый взгляд это и не скажешь. Если честно, наблюдая за клавишами, мне всегда казалось, что вот эти клавиши, они как будто массивнее, толще и тяжелее. А у Razer они как будто бы, знаете, легче. Я думаю, что это связано именно с тем, вот уже переходим в основной теме, это как нажимаются сами переключатели, как они чувствуются. И я нажимал некоторое время и должен вам сказать, что у Залмана переключателей немного, совсем немного потуже. Причем особенность в том, что у Залмана как пружинка. То есть вначале она нажимается, потом становится туже и уже самое тяжелое это при нажатии. У Залмана немного по-другому. То есть вначале туго, да, а потом уже как будто она, когда проваливается, совсем нажатие происходит очень-очень легко. И вообще, когда печатаем, нажимаем по Razer, то ощущение, вот как видите, легкости нажатия намного, значит, легче печатать, значит, чем на Залмане. И вот видите, вот я нажимаю, и даже видно по пальцу, что сложнее нажимать, чем, и смотрите, здесь. Видите, у меня даже палец сейчас прямой, а здесь я могу сгибать, и видно, что легче нажимается. Легче, быстрее, и звук. Что касается звука, ну вы тут все сами слышите, да? То есть, если нажимаем, ну, я думаю, что вам прямо сейчас очень четко видно, что у Залмана сложнее нажимается туже клавиши, чем у Razer. И звук, собственно, тоже отличается. Из различий также это оплетка. Как видите, вот здесь у Razer оплеточка есть. У кабеля здесь у Залмана нет. Ну и, собственно, потому и цена другая. Из подсветок у нас здесь подсвечивается Scroll Look, да, и здесь подсвечивается Caps Look. Сейчас, секунду, вам не видно. Сейчас, собственно, вот подсветка Caps Look синяя и Scroll Look, да. Сейчас, секундочку. Scroll Look, по-моему, да, вот, тоже синяя подсветка. У Залмана есть одна только, несколько подсветок, прошу прощения. Это вот сам логотип в основании. Здесь, естественно, значит, подсвечивается, но, так, посмотрим, давайте, подсвечивается ли Caps Lock. Смотрите, нажимаю, нету подсветки у Caps Lock, видите, нажимаю Caps Lock здесь, а тут загорается. Ну и здесь у Caps Lock нету подсветки. Вот, вот такая вот особенность. Ну и, собственно, что можно сказать вообще по пользованию. Конечно, сейчас я соберу клавиатуру, да, я почему разобрал полностью, значит, Razer, потому что я просто чистил эту бэушную клавиатуру, и здесь было просто, ох, как было здесь грязно. Но не об этом речь, а еще хотел бы сказать следующее, то, что я сейчас вспомнил, это то, что особенность вот отдирать кнопки у Залмана. Сейчас я
покажу вот полностью, да. Ну, Escape еще, видите, вот здесь легко вот так хватать с двух сторон. Сложнее. Во, вытащил. А теперь давайте покажу, как у Razer. А у Razer вот так. Хоп, и все готово. То есть клавиши достаются легче. Но, на мой взгляд, значит, немного хуже с кнопками, где вот эти вот, я не знаю, как качельки, да, находятся. Немного посложнее у Razer. Как-то, ну, как попроще или, ну, сложнее устанавливаются кнопки, достаются кнопки, где вот эти качельки, чем у Zalman. Да, это тоже по моему наблюдению. Ну, сейчас соберу клавиатуру Razer и, собственно, продолжим. Ну что ж, друзья, давайте посмотрим, что пишет Яндекс.Маркет о этих клавиатурах. Ну и прежде всего в Zalman ZM K500 Black. Сразу скажу, что я покупал в 2014 году до подорожания еще доллара, да, значит, за 1500 рублей в Санкт-Петербурге. Ну, сейчас цена где-то 2200, причем я что-то не верю. Да, 2700, ну надо же. Совсем недавно цена была в районе 3-4 тысяч, ну даже не 3, а 4, по-моему, тысяч рублей. И что же нам пишет игровая клавиатура, настольный компьютер, черный. И вот тип переключателей KL-Red и количество дополнительных клавиш 5. Ну и габариты, совсем маленький, вес 850 грамм. Что же нам пишет о клавиатуре Razer Blackview 2014 год? Кстати, мне кажется, я не знаю про эту клавиатуру, но, как видно из названия Razer Blackview, естественно, это клавиатура 2014 года. Значит, весит она, ну, 1,5 килограмма, да, соответственно, почти в 2 раза, чуть меньше, чем в 2 раза больше, чем Razer, ну, чем, прошу прощения, Zalman. Итак, давайте смотрим, игровая клавиатура, и тут у нас тип переключателей Razer Green Clicky, вот. Собственно, давайте в сравнении посмотрим. Да, кстати, видно по цене, смотрите, насколько отличается цена, но оценка в среднем 3,5 для обеих. Можно считать, что обе эти клавиатуры 2014 года. Итак, KL-Red в Zalman и в Razer Razer Green или Clicky. Собственно, цифровой блок в одном случае присутствует, в другом нет. Общее количество клавиш 109, где-то нет данных. Разъем для наушников есть, естественно, в Razer, а в Zalman уже нету. И разъем для микрофона есть, естественно, в Razer, и в Zalman нет. Ну и вот далее размеры и вес. Значит, вот такое вот сравнение нам предоставил Яндекс.Маркет. Значит, еще не помню, было ли вам видно. Значит, на Razer надпись Razer, как видите, а здесь KL у нас на Zalman надпись. Сейчас, как всегда, наверное, плохо видно. KL. Вот. Ну и в заключение хотелось бы сказать, какая же клавиатура быстрее печатает. И, как вы уже догадались, быстрее, намного быстрее, на мой взгляд, можно печатать именно на Razer. На Zalman немного посложнее печатать, но зато, знаете, создается ощущение такой четкости, когда вы печатаете. Ну, это как бы, знаете, словами сложно передать, но по громкости еще, кстати, хочу сказать, вот. Кто-то говорит, что Zalman очень шумный, но, вы знаете, клацание, конечно, немного забавнее на Razer, но клавиатура прям вот на Zalman, не знаю, не хочу сказать, что она прямо очень шумная, мне так не кажется. Значит, сложно передать, опять вернусь, печатать сложно, но, как вам сказать, достаточно со временем вы привыкаете, да? Значит, после Zalman мне немного даже непривычно, что можно вот так быстро печатать на Razer, да? Ну, собственно, это мой взгляд. Конечно, у каждого будет кому-то приятнее на более сложной более тугой, так сказать, клавиатуре механической, кому-то может на легкой вот такой вот. Но мне больше, конечно, понравилось печатать на Razer, если так по-честному. Что касается стиля, мне кажется, что стильней, ну или красивее, моднее выглядит именно клавиатура Zalman. Она такая вот красненькая, с черными клавишами, да. И сам Razer, мне кажется, на мой взгляд, немного выглядит, ну,
по-обычному, как не бросается в глаза. Он стандартного размера, как видите, он такой массивный, здоровый и вообще не вызывает, ну как вам сказать, не взгляды, да, не заставляет взгляды обратить на себя внимание, тогда как Zalman такой маленький, компактный и достаточно яркий, да. Но опять же повторюсь, вот по нажатию, мне кажется, что Razer все-таки более удобный и более приятный, как клавиатур, как механический клавиатур.